Я сегодня стал невольным свидетелем происходящего в автобусе. Сидит молодой человек, непроизвольно кашляет. Рядом находится другой молодой человек, которому явно не нравится эта картина. Он ему делает замечание, просит прикрывать, банально прикрывать рот, дабы не распространять инфекцию. На этом фоне происходит конфликт. Я, конечно, попросил не вступать в дебаты, ограничиться просто устными переговорами. Но в действительности молодой человек с точки зрения морали, на мой взгляд, и этики поступает неправильно. Он должен как минимум, если болеет, сидеть дома, как максимум использовать средства защиты, находиться в маске. Второго молодого человека тоже можно понять, но необходимо знать, что если на территории Российской Федерации или в определенном субъекте не имеется каких-либо ограничений, не вводится масочный режим, то запрещать или требовать надеть маску мы по закону не имеем права. Поэтому мы можем ограничиться только лишь своим мнением и высказанной гражданской позицией. Но ни в коем случае не вступать в дебаты, а тем более создавать конфликтную ситуацию. Я рекомендую вам не болеть, а если болеете, то болейте сидя дома. Всем здоровья!